были такие минуты, и праздничная ночь, и долга, и мир разноцветием окутан, желая любви и добра. Пусть сегодня бокалы звенят, пусть сегодня искрится вино, пусть начнет звездопад, нам заглянет в окно. Дорогие друзья, в этот праздничный день без улыбок нельзя. Так будем и мы веселиться. И откроет нам веселье девушка Валерия. Почему у нас в гостях елка в ярких огоньках? Потому что к нам идет зимний праздник, Новый год. С теплым лесом распростилась елочка, красавица. К нам из леса торопилась, праздник начинается. Снегом запорошен, к нам на всех парах спешит, вот вестей хороших. Нужно гостя встретить так, чтоб улыбок море, чтоб какой-нибудь чудак нос не вешал в горе, чтобы всюду хоровод, чтобы дом был тесен, чтобы встретить Новый год вихрем новых, лучших песен. И сегодня мы с вами, дорогие друзья, провожаем 2014 год и встречаем новый, хороший и добрый 2015 год. Только вот одна я все одна. Не пойму, друзья, а где ж помощница моя, где ж Снегурочка? Вы ее не видели? Нет? Ну, где же она может быть? А может, нам ее позвать? А давайте все вместе трижды позовем Снегурочку. Все три. Снегурочка! Прекрасные ножки. Чашки, вилки, ложки. Нет.
Но все же, Деда Мороза, чтобы позвать, загадки нужно отгадать. Готовы? Да. Не слышу? Да. Да. Ну вот, загадывать их буду я. И вот первая загадочка моя. Кто раскрасит щечки детям? Красный цвет зимой и летом. А вы знаете, я думаю, нас не услышал. Может быть, маленькая девочка Валерия, ее тонкий волшебный голосок. Все-таки сквозь лесные чаще пробьется. Дедушка Мороз ее услышит и придет. Скоро Новый год. Он торопится, идет. Постучится в дверь. Здравствуйте, я к вам. Здравствуйте, встречает, елку наряжает. Вешает, игрушки решает. Никак не может он нас подвести. Мы же его так ждем. Да. Ждем Деда Мороза? Да. Да. Давайте похлопаем, Дедушка Мороз придет. Белая береза под моим окном принакрыла снегом точно серебро. На пушистых ветках снежной каймой распустились листья белой покровой. И стоит береза в сонной тишине, и горой снежинки в золотом огне. А заря льнила, входя кругом, обсыпает ветки и пришла зима, наконец пришла зима, солнце не играло, заиграло, на лугу танцами вдоль речку засевала, стройным суровым лесу рассказала. Сказку рассказала, и на окнах кружил ван, ночь одну связала, а на девочке берез тихий час рассвета, положила чудо с шаг и Мороз, мы сейчас не ходочек, мы ему подарим.
презрением наказать. Ну что ж, моей несчастной доли, пусть капельку долости хранят, вы не оставите меня. Теперь начало я. Браво, Екатерина Ивановна! Зеленую зимнюю пору я из леса выжил. Но сильный мороз, гляжу, поднимается медленно в гору лошадка, везущая хворост гору. И счастливо и важно, покойся и сильно, лошадку ведет под устым мужичок. Больших руках, сапога, полушубки от чина, больших рукавицах, а сам на готов. Здорово, парнишки, ступай себе мимо, уж больно ты грозен, как я погляжу. А откуда дровишки? Из лесу, из Тима. Отец, слышишь, руки, а я отложу. Не видно, бушует над горем. Вот это что? Одуванчик и снежинок поднеса к губам зима. Только дунет, и пушинок разлетятся семена. Одуванчик облетает, в окнах светится огонь. Дивный ветер подставляет белым пальчиком молодой. Выйдут на улицу солнце и мама, дети молодые, свирили с ума. Выйдут на улицу мяч.